Добрый день, уважаемые коллеги! Вас приветствует компания «Бизнес-решение» и я, Трофименко Виктория, специалист-консультант по бухгалтерскому учету. Итак, сегодня мы с вами рассмотрим на примере программы «Камин. Расчет заработной платы. Версия 3.5» на бюджетном учреждении рассмотрим такой вопрос. Почему не попали вычеты в отчет свод по НДФЛ по сотруднику? Вот у нас есть сотрудник Лаприна, есть выплаты по ней и есть вычеты, которые не попали. Видите, вот один вычет попал, а вот эти два вычета не попали. Итак, какая может быть причина? Налога здесь по НДФЛ нет, потому что вычет превышает начисление. Итак, давайте посмотрим. Первое, что мы посмотрим, да, у нас здесь не попали вычеты именно по КБК, по внебюджету и федеральному бюджету. Давайте посмотрим справочник по КБК. Итак, мы видим, что в справочнике КБК вне бюджет и федеральный бюджет стоит галочка «Не применять вычет». Давайте мы уберем эту галочку, снимем. И здесь точно так же. Закроем этот справочник. Здесь, чтобы нам было видно, да, по какому документу не попало, в настройках вот здесь необходимо проставлять галочку «Документ». Вот если мы ее уберем, то у нас не будет видно по какому документу. Если поставим, то мы видим. Итак, отсюда сразу мы можем зайти в выплату, заходим в наш помощник, находим нашего сотрудника Лаприна. И здесь теперь мы должны отменить проведение документа и перерасчитать этого сотрудника одного. Итак, теперь проводим эту выплату. Провести, закрыть. И вторую выплату точно так же. Заходим, отменяем проведение документа, заходим в помощник, находим нашего сотрудника Лаприна, выделяем ее и перерасчитываем. Проводим документ. И теперь, если мы с вами заново сформируем свод по НДФЛ, мы увидели, что все наши вычеты попали в свод. Надеюсь, что это видео было вам полезно. Всего вам доброго, до новых встреч!